в шоке, сколько стоит ремонт iPhone 17. Компания Apple известна своим сервисом и гарантийным обслуживанием, но это касается только производственного брака. Поэтому, если вы вдруг уроните, утопите или разобьете камеры, то за ремонт придется платить из своего кармана. И цены вас не обрадуют. Если вы разобьете iPhone 17 Pro Max, цена которого составляет $1200, то за замену экрана с вас возьмут $380, за замену заднего стекла 160. Новый аккумулятор будет стоить $120, а каждая камера по 250. Если же вы повредите плату, то можно садиться на диету, ведь замена обойдется $800. Я в шоке, сколько стоит